Перестаньте кашлять. Сейчас я расскажу рецепт, который не только избавит от мокрого и сухого кашля, но и очистит легкие от слизи и грязи. Очищаем 1 апельсин от кожуры и мелко нарезаем. Также поступаем с 1 лимоном. Вот такой корень имбиря чистим и тоже нарезаем. Отправляем все в блендер, добавляем пол чайной ложки куркумы, немного черного перца и полстакана воды. Все измельчаем и храним в баночке в холодильнике. Принимать по 50 грамм в день, разведя в стакане теплой воды. А если хочешь похудеть на 3-4 килограмма за выходные, омолодить кожу на пару десятков лет или узнать больше рецептов здоровья, то подписывайся на мой блог. Там я делюсь тайными советами и рецептами. Чтоб туда попасть, переходи в профиль и подписывайся.